Perfeito na temu perenosi torgi. Dentro da Bíblia, ele não vai saber da coisa de Sarai passando em Timofeio. Sarai Timofeio chatire vias. Sarai passando em Timofeio chatire vias Steve. שתבוא הגלבה תבוא את מופיעו והתסתיך ישיטאי נוטי когда есть сочетание слова «но», и после этого слова идет обращение тебя, как здесь написано, но ты. Речь идет о том, что здесь Бог говорит особому роду человечества. Здесь Бог говорит особой категории людей. Тут Бог уже не обращается ко всем людям. Бог обращается конкретно к своим. Есть мы, которые люди в этой планете, в этом городе, в этой стране, которые не принадлежат Господу. Не все Божьи. Но Бог имеет свой избранных. И Бог беспокоится о них. Бог очень заботится о них. Бог не хочет, чтобы они блуждались. Бог не хочет, чтобы с ними случилось то же самое, то, что происходит с людьми здесь, на земле. Бог хочет, чтобы их жизнь была отличительной жизнью. Бог хочет, чтобы они имели жизнь победоносную. Бог хочет научить им жить и жить правильно. И поэтому Бог говорит, все другие люди, которые окружают тебя, все твои соседи, все твои коллеги, все твои земляки, может быть, они живут по-другому. Они живут по другим принципам, они живут по другому рассуждению. Но Библия здесь говорит в 5 стихе, он говорит, но ты слушай. Что же он говорит нам дальше? Но ты будь бдителен во всем. Дорогой мой, ты не какой-то простой человек. Ты не простой гражданин Украины. Ты не просто один из них. Давай я тебе скажу что-то. Твое имя написано в книге жизни. Дорогой мой, ты век на небе. Ангелы бегают туда-сюда ради тебя. Поэтому Бог говорит тебе сегодня. Перестань смотреть на себя, как в прошлый раз. Как в прошлый раз, когда ты еще не пришел к Богу. И перестань смотреть на тебя, как другие смотрят на себя в миру. Даже перестань смотреть на себя, как другие на тебя смотрят. Смотри на себя, видь себя сына живого Бога. Смотри на себя, как на дитё царя. И так оно и есть. Ты есть принцесса. Ты есть принцесса. Ты дочка всемогущего Бога. Я вам скажу, тот, который сотворил небо. И все то, что там. И приехал сюда на землю и сотворил все то, что здесь. Ты его сын. Ты его дочка. Поэтому перестань думать о себе вот так. Ты особый вообще. Ты особый категория человек. Поэтому Бог говорит, я забочусь о тебе. И я хочу тебе сказать кое-что о том, как ты должен себя вести. И он говорит в 5 стихе, но ты, я должен говорить тебе что-то. Ты. Но ты будь бдителен во всем. Приноси скорбь. Совершай дела благовестия. Исполняй служение.
Corbe ya probabil na temu perenosi scorbi. Oh, scorbi. Yani haju scorbi. Tembo le perenosi. Dalla doi voyet no die luti katole rusciazza. Potiajo ti scorbe. No bo gavare tenendo di ruscizza. Potiajo ti scorbe. Tenendo sdavanza cordiale. Sempre le nostre scorbi. Scorbi da di padavlat. Sempre le nostre scivoli. Te prahodi tvos corbe. I że dla ty popadajesz w drugą stronę. Ty tak będzie śmiejszy, jak to do siebie nie произошло. Аллилуйя. Многие не любят проблемы. Потому что они боятся. Это что-то раз чуть-чуть. Неплохо. Не получилось. А что у тебя плохое настроение сегодня? А что беда случилась? Vendendo gente. Donc de volta de minha vida com ele. Então vai ter pena no fim. Esse te flash se je tue. Das vai te padar. Então vai ter dois em vida coisa que todo capture pena nós. Aleluia. Hoje a chibos na luz de uma eu já está. Sou cristão, estou это pastel покрытый розами. Вы поняли? Это есть английское выражение, но я вам объясню. Люди, некоторые думают, что когда они приходят в церковь, что уже все будет только отлично. Ничего плохого, никогда не будет. Ничего отрицательного уже не прикоснулся к ним. Что это подобно на... Вы представляете себе пастель, кровать, который покрыт розой, цветы. Ты спишь, ты только спишь на цветах. Вместо подушки там цветы долго. Представляете себе, что это такое? Потому что есть некоторые люди, которые цветы, они получают только раз в году. Правда? Или по праздникам только получают цветы. А тут, что каждый день, который ты спишь на цветы. Вот, это есть жизнь роскоши. Это есть жизнь без проблем. Это есть жизнь, как жизнь золотой ложкой, да. Золотой ложкой золото. Но не всегда так. Амин. Давайте будем смотреть на факт. То, что ты уже пришел к Богу. Это еще не значит, что дьявол умер. Дьявол не умер, или он даже не спит. Когда ты приходишь к Богу, тогда он даже если он спал раньше, когда ты пришел к Богу, сразу он проснется. Раньше он мог тебя не беспокоить, потому что ты все равно ему принадлежал. Алло. Всякий верующий человек, который живет на этом свете, который живет, как он хочет, как другие живут, который живет независимо от принципа Библии, который не живет Словом Божьим, всякий, любой человек, кто бы он ни был, если он не живет в согласии с этим Словом, он принадлежит автоматически сатане. Почему? Потому что сатана есть князь мира сего. Все то, что есть, это его. Поэтому, если ты не живешь для Иисуса, тогда не надо дьяволу тебя беспокоить. Слишком много. Но когда ты выходишь из его территории, когда ты выходишь и становишься независимым от него, тогда он начнет нервничать. Потому что он знает, что скоро ты начнешь его выгонять в жизни других. Он знает, что он уже не может влиять на твою жизнь. И он понимает, что если он тебе позволит просто так идти, что ты начнешь ограничивать его действия. Поэтому он будет стараться тебя остановить. Но он не может тебя остановить, потому что больше тот, кто в тебя, того, кто в мире.
da perla Ioana, perla pastale Ioana shitiri. Biblia говорит, дети, вы от Бога. Теперь, когда ты пришел к Богу, ты от Бога. И победили их. Ты победил уже всякое дно в этом мире. Ты победил уже все бедства в этом мире. Ты победил уже все дьявола в этом мире. Ибо ты от Бога теперь. Ты рожден от Бога теперь. Ты победил их. Аминь. Поэтому дьявол нервничает. И он начинает тебя бросать такие искушения. Он начинает тебя бросать такие гонения, непонимания, недоразумения со сторон своих друзей, своих родственников, что ты будешь себя чувствовать жутко. Что со мной, когда я пришел к Богу, именно сейчас ничего не получается. Неужели хуже живется с Богом? Не потому что хуже живется с Богом, но потому что дьявол уже тебя настолько беспокоит, насколько от тебя искушать и давать тебе по поводу чуть-чуть. Чтобы ты сказал, хорошо, мне нужно там миру, ты вернулся туда. Но тебя нельзя смотреть назад. Тебя нельзя вернуться назад. Поэтому Бог говорит, вместо чтобы вернуться назад, вместо чтобы сдаться, лучше переносить то. Аминь. Аллилуйя. Поэтому Библия говорит, переноси скорбь. И у тебя будет скорбь. Если ты пришел к Богу, у тебя еще нет никакого искушения. Никакой причины для горечи. Никакие проблемы еще у тебя нет. То подожди достаточно за Христом. У тебя будет. И будет столько много, что ты потеряешь счет. Алло? Кто-нибудь слышит меня сегодня? Но это не то, что главное. Главное заключается в том, что мы всегда побеждаем. Давайте откроем 90 Псалом. 90 Псалом. Есть такой в Библии, правда? Есть, да? Правда. 15 стих. Псалом 15 стих. Хорошо, давайте начнем с 14 стиха. 14 и 15 стихи. Я люблю это место. За то, что Он возлюбил меня, избавлю его. За то, что Он, кто такой Он? Верующий человек. За то, что Он возлюбил меня, я, Господь Бог, создатель всего, я избавлю его, защищу его. Посмотри на это место Писания. И буду верить, что это говорится о тебе. Если ты возлюбил Бога, правда? Вы возлюбили Бога всем сердцем, а? Я не слышу. Потому что ты так возлюбил Бога. Бог говорит, я избавлю. Какое бы у тебя не было заположение в жизни, какое бы у тебя не было за испытание в жизни, какое бы у тебя не было за искушение, за гонение в жизни, у тебя есть гарантированный ответ, концепция, что Господь Бог избавит тебя. Как бы ни тяжело не было, как бы тяжело не было, как бы тяжко не было, конечно в итоге, когда ты движешься за Богом, буду верить. Он избавит тебя. По-любому. Он избавит тебя. Он избавит тебя. Он избавит тебя. Эта проблема тебя не задавит. Ты будешь радоваться в конце всего этого. Потому что ты возлюбил тебя. Он говорит, за то, что Он возлюбил меня, избавлю. Защищу его. Потому что Он познал это. Дорогие мои, у тебя нет другой вещи,
uvaznieto drugi, udishivo drugowa, который вы могли бы сравнить тем, что вы познали Бога. Я не знаю, что у тебя есть за золото. Я не знаю, что у тебя есть задача. Я не знаю, что у тебя есть за счет в банке. Я не знаю, что у тебя есть за предприятие. Я не знаю, что у тебя есть за бизнес. Я не знаю, что у тебя есть за деньги. Я не знаю, что у тебя есть за семьи. Но у тебя нет ничего сравнительно с именем Иисуса. Имя Иисуса и твои отношения с Богом выше, крупнее и важнее все эти ценности в твоей жизни вместе света. Дорожи это отношение, потому что только это отношение тебя спасет от беда. Только потому что ты держишься за Богом. Только поэтому Бог тебя избавит безгодно. Только потому что ты крепко держишься за Богом. Только поэтому Он тебя защитит в день так тяжкий. Но если ты уйдешь, если ты, Господь, я держался за тобой 2 дня или 2 года, теперь я устал чуть-чуть, я пойду погулять в миру. Когда ты потеряешь своего соседника, тогда у тебя остается никого, чтобы тебя избавить. Держи за ним. О, держи за ним. Плати суд, чтобы держаться за ним. Если тебя понадобится тратить все свои зубы, чтобы держаться за ним, заплати все свои зубы, но держи за Иисуса. Скажи дьяволу, что какое бы испытание ты мне не послал, молодец. Никакое твое испытание не заставит меня на секунду отступить от того, кто возлюбил меня и отдал свою жизнь за меня. Аллилуйя! О, аллилуйя! Поэтому Библия говорит, за то, что ты таким образом возлюбил его, избавь от тебя. Защищу его, потому что он познал имя мое. И 15 стих говорит, очень важно здесь. Воззовет. Алло? Кирилл, вы что ли убрали сегодня? В следующий раз. Воззовет ко мне и услышит. Вы видите, всегда есть такие ситуации в жизни, когда мы чувствуем, что нам надо кричать за помощь. Нам надо призывать Бога, чтобы Он нам помог. Нам надо кого-то, чтобы нас сочувствовать. Это правда? И в такое время, потому что ты держишься крепко за Богом, Он говорит, ты можешь взываться к Нему. Ты можешь взываться к Нему. Дорогой мой, даже если твой муж тебя не поймет, даже если твоя жена тебя не поймет, даже если никто, даже если я, твой пастор, тебя не поймет, в это время ты можешь поднять свои уши, посмотреть на него. Он всегда тебя поймет. Всегда тебя поймет. Всегда. И поэтому он и говорит здесь, воззовет ко мне. Воззовет. Это значит, ты воззовешь к нему. Ты воззовешь к нему и услышишь его. Алло? Услышишь его. С ним я вскоре. С ним я скоро. Избавлю его. И прославлю его. Теперь давайте я вам покажу что-то, которое я вижу здесь, которое вы не видите. Здесь Библия говорит, воззовет ко мне, и я услышу его. Это значит, я уже призвал Бога, Он уже меня услышал, и дальше Он говорит, с Ним
Я буду скорби. Несмотря на то, что у меня есть проблемы, когда я позову к нему, возвал к нему, когда у меня не тяжело, когда у меня есть проблемы, я возвал к нему. Он услышал меня. И все еще он говорит, с ним я буду в скорби. Значит, он меня не избавляет от этой скорби. Но он идет со мной всегда. А я думал, что если он уже услышал меня, что он должен вроде бы избавить меня, чтобы вообще эта скорбь не была. Но он так не говорит. Он говорит, я услышал его. Но я его не избавляю от этой скорби, но я просто пойду вместе с ним куда? С ним я буду в скорби. Но мы сейчас думаем наоборот. Когда тебе очень тяжело, мы говорим, моему лусну, я ничего не слушаю. Говорит, что все. Бог решил меня забить, обо мне забить. Почему Бог не приходит? Почему он не слышит меня? Но на самом деле, он не только слышит тебя, он там с тобой в скорби. А ты думаешь, что когда у меня все хорошо, Бог был со мной. А когда мне плохо, его нет, он пропал. Я и наоборот. Если бы он не был с тобой, ты бы вообще уже не веришь ничего. Поэтому, когда у тебя есть скорбь, переноси, зная, что он с тобой в скорби. Зная, что он с тобой в этой скорби. Он с тобой. Он с тобой. Я слышал такой рассказ однажды. Бог показал видение одному человеку. И показал ему видение, как это, отпечатки, да, ноги. Следы. И он говорит, ты видишь два следа. Твои следы и мои следы. И он показал этого человека ленты о всей его жизни. Но какое-то время, какие-то промежутки, один следы отсутствует. Да, исчез. А другие есть только одно время, они два следа. Другое время только один след. А потом этот парень, этот человек верующий, он заметил, что, потому что всю его жизнь Бог ему показал, да, это все. И он заметил, что как раз все время, когда у него есть проблемы, кто-нибудь слышал меня сегодня? Все время, когда у него есть проблемы, тогда он видит не два следа, а один след. Когда ему хорошо, он видит два следа. А когда ему плохо, он видит только один след. Поэтому он подошел к Иисусу с претензией. И говорит, Господь, ты не говоришь, что ты всегда со мной. Почему, когда мне тяжелее всего, ты пропадаешь? Ты такой Бог, вот такой ты. Мои друзья в миру, как раз в это то же самое время, они меня все покидают. И ты тут Бог покидаешь? А Бог ему сказал, ты знаешь, когда тебе плохо и хуже всего, это не твои следы, ты видишь, это мой след. Потому что... Они мой след, это не твой след, ты видишь, это мой след. Потому что в это время я тебе поднял рука, ты был мой рука. Дайте Иисусу аплодисменты. Поэтому, когда у тебя скорбь, не огорчайся. Просто славь Иисуса больше в это время.
Even though that another bullshit in what life is inside. Now I just pray 3 salon. 3 salon. Verse 3 salon. Verse 3 salon. Verse 3 version. Mnoga korbei uprawy nawa. I opcja ich zbawi jego Gospod. To такое праведник здесь? Мы, дитя Божьи, все дети Божьи, во Христе Иисусе мы праведные. Правда? Теперь Библия говорит, сколько скорбей управлен на вас? А? Сколько скорбей управлен? Библия говорит, много скорбей. Группа порядка, пожалуйста, вы не продолжайте детей бегать. Пускай они сидят на месте. Бог говорит, много скорбей. С того, как вы служите Иисусу, я уверяю вас, не надо уверять вас, я знаю, что у вас вы уже прошли через очень многие испытания. Правда? У меня тоже не меньше. И Библия говорит, так и должно быть. Если у тебя испытание, и скорби только 1-2, значит, готовься для много. Это неправильно, это не порядок вещей. Порядок вещей заключается в том, что они должны быть много. Кто-нибудь слышит меня? Но ты можешь жить так, во Христе Иисусе, что ты даже не ощущаешь, если ты проходишь через скорби. Когда ты проходишь через подобные ситуации, все держит, все засосает в доме, все вылетает. Но когда ты уже во Христе Иисусе, а ты скорби есть, ты даже не замечаешь. И даже не знаешь, что ты проходишь через скорбь какую-то. Потому что Бог тебя носит в руках. Но есть некоторые скорби, которые так ощутимы. Которые дадут о себе знать. Но все равно. Давайте будем читать еще раз 20 стих. Много скорбей праведного, и от всех их избавит его Господь. Хорошо, давайте арифметику маленькую проведем. Много скорбей у праведного, так? И от скольки из них избавит его Господь? От скольки? От скольки? От скольки? Чего расстраиваться? Чего расстраиваться? Ну скажи. В конечном итоге он тебя избавит от всего все равно. Конце концов, он тебя все равно избавит. Чего тогда ты плачешь? Просто жди его избавления, и все. Вот поэтому тебе надо переносить скорби. Не рушиться под скорби. Не сдавайся в скорби, все, я уже не пойду в церковь. Глупость. Некоторые люди уже возмущаются. У нас теперь уже проповедь только будет, это самое, Ленинград, берегу, не так далеко ехать. Я, наверное, уже не пойду по четвергам в церковь. Только по воскресенье на второе служение. Незнание. Переноси скорби.
Vous devez me lever comme ça. L'année grande, d'aller y être bien votre. Vous avez de me lever comme ça. Pagdate da još Bogu vas možnost praslavi sa tvoješću. Pada muka tahu de nossa salão que me está ali, Hongari, já esbabli Ivo, e nem pronto esbabli Ivo, porque se testi, não, e praslavi Ivo. Mas por isso também está com explosão. Когда вы будете благодарить Господа, когда вам неудобно, это ваше плод неудобно. Но когда вы будете говорить Господу, Господь, дайте предождя, дайте есть огонь, дайте есть это дождь огня, неба, я пойду в иду. Где бетали находилась, дайте есть это будет обухове. Я буду ездить туда. У нас тут приходят в церковь из Обухова. Четверг, воскресенье, Бориспола. Четверг, воскресенье, что им сказать? А ты живешь здесь, правый берег, Ленинградский район, Октябрьский, Железничный, далеко. Добре пожаловать в плод. Хорошо, объявление я сделал чуть-чуть. Все люди из Бориспола, подойдите, пожалуйста, здесь Библия говорит, много скорбей управленных, но всех избавили Господь. Давайте быстренько, мое время закончивается. Быстренько, 2 Тимофею. 2 Тимофею 3:10. 2 Тимофею 3:10-11. Даре послание Тимофею 3 глава 10 и 11 стихи. А ты последовал мне в учении, житии, расположении, вере, великодушии, любви, терпении. Вы здесь? Бог говорит, что ты последовал мне, Павел, в учении, житии, расположении, вере, великодушии, любви и терпении. В гонениях, страданиях, постигши меня в Антиохии, Иконе, Листра, каковые гонения я перенес, и от всех избавил меня Господь. Теперь скажите мне, пожалуйста, в эти все гонения, в эти все скорби, если бы Павел не перенес, избавили бы Бог его, конечно, нет. Поэтому он и говорит здесь, ты будь следуй за мной. Я твой пример, твой пастор, следуй за мной. Терпи. И говорит, такие гонения у меня было очень много, но я их всех перенес. И поэтому Бог избавил меня от всех. Я перенес, поэтому Бог избавил меня от всех. Давайте откроем Иаков, 5 глава 13. Иаков 5:13. Поэтому первое, что тебе надо делать во скорби. Алло? Во время скорби, тяжкие проблемы и испытания. Это перенести эти скорби. Благодари Господа в эти скорби. Не сдавайся, не ругать Бога, не роптать на Бога, не жаловаться на Бога, не ругать братьев и сестер, но благодари Господа. А также вы, братья и сестры, алло, у нас все есть моменты, когда мы проходим через скорбь. Мы должны быть длительными друг другу. И посмотрим, какой этап жизни наш моей сестры сейчас.
Takuwa itamjini mwa hivyo brata sishas. Yeto prahoti skor. Te dojin panimaki, te dojin limon payans. Idashni atosita klimo sa shuf niem. Nashni blandas navishivo, nashni molisa zanivo, nashni hadata izova zanivo. Nashni perenesti voskop nasibie. Nashni no prebrenga livo psiata sibie. Kak isne brati sistrava kriste. Nashni bude vite ne kalte de. Para moja kalte de usepi, se já sempre no give is advice no give is like pro ami harasho no yes nikaturi is not lesusu shikaturi pro hasisha nika tela krista bedoshi zabuti bedoshi dambuda kamusi cha pro tu cha prakuti chene takoi vrema vimoja takoi vrema skopi na intika kwa shinonika ya patraivo gospodi bya pamoja mbaya gospodi bya pamoja siswa gospodi bya predict sobre tarasho wa Yesusa omnish of siech is that in gospel of Satan. Like I'm Gospodi that is that of Satan forever. Kas the program non nebula. Kas the kucha non nebula. Not ever. To all is that of Satan aspect nama. Madam nashniti as na producer druga. Nashniti police druga. Nashniti feed nush druga. To the Muslim yes. Now the passport of the United States yeah of that. Zlostraszny lead to is was. Это значит скорби lead to is was. Pust молится. Весел lead to pust поет salve. Кому-то плохо дьявол искушает ли кого-то. Кто-то проходит через кор. Пускай молится. Первое то, что надо делать, это расположить себя перед Христом. Второе то, что надо делать, это молиться. Если это проблема остается, молись первый день. Алло, кто-нибудь были на домашней группе вчера? Очень важная тема. Кто был? Поднимите ваши руки. На домашней группе. Только ползала. Вам надо ходить на домашней группе, потому что я пишу там проповеди, которые вы будете засмотреть. Как раз вчера была проповедь о молитве. Видите, личная молитвенная жизнь ваша должна быть развита. Если молитесь сейчас, эта проблема еще не решена. Поговорите с Богом, что Господь, я буду молиться всю ночь. 5 часов или 6 часов. Если молитесь всю ночь, эта проблема еще не решилась. Продолжайте молиться. Если есть какая-то проблема, которая стоит в жизни человека, это либо потому что этот человек еще не молился, либо потому что он не молился достаточно. Либо он еще не молился, либо он молился, но недостаточно. Поэтому это проблема. Молитва двигает любой гору. Поэтому Библия говорит, если кто скорбит, пускай молится. Поэтому вы должны знать, когда ваша домашняя группа проводит ночную гору. Все молитвенную гору, все домашние группы должны иметь молитвенную гору, когда вы молитесь всю ночь за друг друга. Всю ночь. Вы должны тоже брать себе время, когда вы будете молиться каждый день. Может быть, по 30 минут, или по час, или по 2 часа, может быть, час ночью, может быть, 10 вечера, может быть, 5 утра, может быть, 5 вечера. Вы должны брать какой-то час, когда вы будете молиться за себя, за церковь и за братьев и сестер. Всю ночь, 24 часа, вся церковь должны молиться по очередной. Аминь. Чтобы те из нас, которые переносят какие-то скорби или тяжкие времена, чтобы им было легче пройти через это. Когда церковь заполнена молитвою, тогда такие проблемы разрешаются в жизни братьев и сестер без особого труда. Он не знает, он даже еще не успел молиться, все уже совершилось. Почему? Потому что вся церковь в этом состоянии молитвы. Поэтому вы должны знать, когда ваша церковь молится, а ваша группа молится, вы себя тоже должны, если вы не ходите в группу, возьмите себя какой-то час. Каждый день вы будете молиться за церковь, за себя, за братьев и сестер. Если ты не молишься, что другой тоже не молится за тебя. Все.
Bondo. The demon is a Zadikavo, the two demons is at the beer. Fire? Hallelujah. Oh, hallelujah. But I'm very sure that there is God. Abatou nada de lá. Valência. Vai ter faz muito mais a Gigi Paula primeiro. A piada vai dar para também qualificada. Sabe? Parente no filho. Deus a tua chance. Parente no filho. Chetire. Chetvoda glava stache. Spiata va poseboj stichi. Notez. Buditelin vapsio. Buditelin Tom щоб знати, де у вас брати і сестри скорби. Не слушайте меня, чтобы поддерживать его. Если его сын колется, подойди к ней, говорит, сестра, давай мы будем молиться вместе за твоего сына. Давай возьмем пост вместе. Давай будем поститься за 2 дня, 3 дня за твоего сына. Давай будем молиться всю ночь, я приду в твою квартиру. Если его муж пьет, подойди к ней и говорит, твой муж пьет. Давай будем молиться молитву согласия. Давай будем держаться за руки, будем молиться 2 недели или неделю, пока он не придет в Бог. Будем бдительны, чтобы могли помочь друг другу перенести скорби. Аминь. А потом он говорит, будет бдительным во всем. Совершайте переносить скорби, совершайте благовестия. Видите, Бог отец использовать Тимофея. Но Бог не сможет его использовать, если он сначала не научится переносить скорби. Поэтому Бог говорит ему, сначала будь бдительным во всем, во-вторых, переносить скорбь. Только после этого он сможет совершать дела благовестия. Переносить скорбь только после того, что ты сможешь совершить дела благовестия. Поэтому у Бога есть призвание на твою жизнь также. У Бога есть призвание помазание, которое Он может тебя доверить, но если ты не научишься переносить скорбь, ты не сможешь совершить дело благовестия. Потому что если ты начнешь совершить дело, там скорбь наступит, ты там умрешь. А Он не хочет, чтобы ты погиб на войне. Он хочет, чтобы ты одержал победу. Чтобы ты пришел домой с венцом. Аллилуйя. Поэтому Павел говорит здесь, что исполняй свое служение. Только когда ты научишь служение, ты переносишь скорби, только при условии, что ты можешь переносить скорби, ты сможешь исполнять свое служение. Человек, который не переносит скорби, он не может исполнить никакое служение. Никогда. Потому что он будет столько скорби, что у него будет достаточно времени бросать это. Но если он переносит, он знает, как переносить скорби, тогда он обязательно исполнит свое служение. Аллилуйя. Поэтому исполни свое служение. И 6 стих говорит, ибо я уже становлюсь жертвой, и время моего отшествия настало. То есть я уже умираю. Павел знает, когда он уже скоро ему уйти. Я думал, что я буду знать, когда мне уже... Ты тоже должен знать.